Жители прикарпатского города Долина замахнулись на певческий рекорд. Массовое исполнение рождественской колядки. На центральную площадь города сегодня пришло около пяти тысяч человек. Как они пели, расскажет Ольга Выхованская. В период зимних праздников рождественские песни на Прикарпате звучат почти в каждом доме. Но сегодня случай особый. Несколько тысяч человек собрались под открытым небом, чтобы спеть в унисон «Нова радость стала». Центральную площадь города люди заполнили еще за час до мероприятия. Репетируют. Голоса разогревают старинными украинскими колядками. Здесь и профессиональные коллективы, и обычные жители, и гости из разных областей. От мала до велика. Ми готові співати, колядувати, людей розвеселяти. В нашому колективі співає вісім прекрасних чарівних бойківчанок. Приготували гарні колядки, щедрівки і привітання. І все ж саме популярне це українська колядка Нова радість стала. Улюблена коляда всіх долинян і навіть всіх гостей, які прибули до нас, її всі знають і надзвичайно її великою приємністю співають. Дев'ятилітня Маруся приїхала із сусіднього села з цілим колективом. Говорить, колядку репетирували дві неділі. Мы ее И вот волнующий момент массового исполнения рождественской песни под аккомпанемент духовых инструментов разными голосами ее выводят более пяти тысяч человек. Подобный певческий рекорд уже был поставлен в Украине. Именно эту колядку уже исполняли в 2012 году в Черновицкой области собрались 615 человек. Сегодня организаторы акции приятно удивлены. Рассчитывали на 3000, пришло гораздо больше. Співаки, акторы, актеры, политики, бизнесмены, дитки маленькие. Даже я видела там и дитки віком десь ну, приблизно два роки. Вони також кошко що что было приятно. Потом звучит еще одна не менее популярная колядка «Добрый вечер Тоби». В честь сегодняшних именинников Васильев приглашает на сцену, но для всех места не хватает. Дуже часто давали имя Василь. Можно сказать, каждый пятый был Василь, наверное. С грецкой означает, что это василев Цар, но ну, я бы вважав, что Василі очень скромні и гостинні. После певческого рекорда сразу возникла идея установить новый, собрать вместе как можно больше Васильев. Ольга Выхованская, Зиновий Автоназ, подробности телеканал Интер, Ивано-Франковская область.